каком кошмаре видится ваш черный парус наш. Идут корсары на абордаж. Стакан согреет, пьем еще не в самый крайний раз. Висеть на рее, каждому назначено из нас. Смеется кружке, рожа рэпчинский оскал. Готовьте пушки, и кого еще Господь послал. За пистолеты, ты чуешь где-то, ждут на золотые сундуки. Небесной кары нам не сбежать в этом блажь. Идут корсары на абордаж. И пусть на суше ждет беда, что даже не смешно, а наши души дьявол завещаны давно. Плевать на это, ветер наполняет паруса. За пистолеты к дьяволу на кой нам небесам. За пистолеты мир запомнит наши имена. Конец куплета вдаль уносит талая вода. Прибавить жару, пусть повеселится экипаж.